Ну, статистика следующая. В Украине в 1926 году городское население было примерно 18% от общего числа. Ну, имеется в виду УССР. Да, то есть, если брать до революции, то там где-то 13%. Если брать времен Наполеона, то где-то 5% было городское население. Если же говорить про Нидерланды, то, например, во времена Наполеона у них уже 40% жило в городах. Ну, даже раньше, там, в 17 веке уже было 30-35% городского населения. То есть то, что городскую, доля городского населения, которая в Нидерландах была еще где-то в 17 веке, в 17 веке, даже у нас сто лет назад еще такого не было. То есть мы уже там перешагнули рубеж, этот половина жила в городах уже только после войны. Ну, если интересно, я конечно вам дам конкретную статистику. Но в плане урбанизации Нидерланды, ну впереди всей Европы, а мы далеко позади. Что касается что большинство бабушки, дедушки, ну смотрите, то есть уже если 18% жила в городах, то получается 82% всех жителей сто лет назад, то есть бабушки, дедушки наши жили в селах. Уже 82%. Если мы говорим о том, что сколько вообще у кого был хотя бы там один бабушка или дедушка из села, то это будет более 90%, 95-98%. Смотря как мы будем считать. А всего, да, сто лет назад 82% бабушек и дедушек в Украине жили в селах. А в Нидерландах это была половина населения. Ну и опять же, тут же нельзя сравнивать то, что у нас было, по сути, крепостное рабство и в 1861 да, и при коллективизации в колхозах тоже было, по сути, узаконенное рабство. не нельзя было там не уезжать, не покидать, и не было своего имущества. Ну, короче, бред был полный. То есть здесь люди богатели, ну, как бы, голландский сыр мы до сих пор знаем, да. Ну, это именно мы говорим про такие сельские продукты. Масло, сыр, то есть молочное животноводство уже 200 лет назад тут было лучшим в лучшем Европе. Но я не говорю в мире, потому что я не знаю, как там было в Китае. Конечно, Китай тоже непростая страна, на самом деле. Была и сейчас есть. Вот. Поэтому ну, такая вот статистика, да. 82% жили в селах 100 лет назад у нас в Украине. А 200 лет назад 95% а в Нидерландах 200 лет назад половина, ну 40% жила в городах точно. Причем это были города мама дорогая, то есть то, что у нас был крупный город там Одесса, Киев, то здесь все такие были. А если сравнивать там с каким-нибудь Харьковым 200 лет назад, так это вообще было село селом. Вот так вот автобусные билеты из Украины в Европу на сайте Рубикон.